детям несправедливо осужденных мусульман тоже держали пост, поэтому мы от лица всего крымского джамата хотим поздравить детей с этим праздником. Пусть Аллах примет наши посты, дуа и благие намерения. Благодаря вам, мы не падали духом. Также хочу передать слова благодарности от моего отца Эльдара Кантемирова, который в очередном письме выразил свою благодарность. Пусть Аллах наградит вас за все то, что вы сделали для нас. Аминь. Хотим поддержать от всего народа, детей, поздравить их и мам тоже. У нас уже второй байрам, как и без бабашки два Ламадана прошло, пока бабаки уже уехали. Пусть Аллах примет все ваши дуа, и чтобы в скорейшем времени возвратились ваши бабашки, и вы с ними встретились. Сейчас от нашего народа вам маленькие, небольшие подарочки. Вот такой так, Вот тебе. Так. Хай лам, хай